Добрый день, здравствуйте, уважаемые зрители, любители волейбола, ценители спорта. Национальная вещательная компания «Саха» представляет вам сегодня волейбол. Чемпионат республики среди мужчин, первая лига. Показываем игру между сборными командами города Якутска и Алекминского района. Для вас работают комментаторы Татьяна Иванова, Янис Ефимов. Добрый вечер, уважаемые телезрители. С началом трансляции чемпионата республики Саха-Якутия, первая лига по волейболу. Сегодня идут в рамках чемпионата уже игры 4-го круга. Всего в первой лиге 6 команд. Сильнейшие команды мужчин. Перед вами видно и слышно приветствие. Чувствуется настрой ребят, как они сегодня выходят на площадку. Шоу началось уже во время разминки. Ребята начали психологическую атаку красивыми ударами, подачами, вбивая друг друга. Перед вами стартовый состав команды Алекминского района. Первый номер Павлов Николай. Второй номер Маркел Дьяконов. Четвертый номер Нюргун Сивцев. Пятый номер Лазарь Габышев. Седьмой Василий Горбунов. Восьмой Егор Сукулов. Девятый Александр Петров. 10-й Вячеслав Соколов. 11-й Сергей Павлов. 12-й Олег Васильев. 13-й номер Павел Сукулов. И главный тренер Павлов Николай. Вашему вниманию состав команды города Якутска. Главный тренер Петр Пестряков собрал обновленную команду столицы. И давайте я ознакомлю вас со стартовой шестеркой. На площадку с первых минут выйдут Охлопков Гаврил под номером 1, Алексеев Александр под номером 4, Семен Слепцов под номером 5, Иннокентий Артамонов номер 7, Егор Глухарев номер 8, капитан команды и связующий игрок, а также Кирилл Корнилов под номером 14. Сегодняшнюю встречу судит бригада судей. Первый судья Григорий Захаров, судья первой категории. Второй судья Аркадий Ефремов, судья первой категории. Перед вами судейский стол, судья-информатор Ася Бережнева, судья первой категории. Сейчас идет настройка команд основной игре. Данная игра данная игра является основной и для команды сборной города Якутска, и для команды сборной Алекминского района. Игрок номер 1, капитан команды Николай Павлов Николай. Номер 4, Нюргун Сивцев. На площадку выходит Нюргун Сивцев, номер 4. Номер 7, Василий Горбунов. 8 номер, Егор Сукулов. 9 номер, Александр Петров. 11 номер, Сергей Павлов. Основной состав сборной Алекминского района. Лидер команды игрок номер 13, Павел Сукулов. Тренер команды. Сегодня в синих игровых формах перед вами будут играть команда Алекминска. Вот они перед вами собираются, настраивают себя на лучшую игру. Итак, приглашаются команды города Якутска. Номер 4, Александр Алексеев. Номер 5, Семен Слепцов. Номер 7. По ходу игры еще расскажем много о составах команд. 8, капитан Практически обе команды выставили сборные с прицелом на предстоящие игры народов Якутии в Барагонцах. И тем интереснее чемпионат этого года. Все друг другу прикидываются, оценивают себя и своих соперников. Команды очень рослые, что с одной, что с другой стороны. Мы тут для интереса посчитали средний рост всех игроков. Средний рост всех игроков. Команда города Якутска вышла 184 сантиметра и команда сборной Алекминска 182 сантиметра. Станут ли решающими эти 2 сантиметра или ребята скомпенсируют это за счет прыжков и скорости, мы узнаем буквально через несколько секунд.
игроки на площадке. Судьи проверили расстановку, и подача будет введена со стороны города Якутска. Поехали, счет на табло 0-0. Гаврила Хлопков. Сразу атака. Василий Василий Горбунов. Горбунов забивает первый мяч, и команда Алекминска завоевывает первое очко. На подаче Нюргунсипцев. Атака со второй линии была задумана Егором Лухаревым, однако немножко не повезло. И второе очко заработала команда Алекминска. Нюргунсипцев перед вами. Да, у Нюргуна Сипцева подача планирующая, она сложновата для приема. Но несмотря на это, да, И красивый, как нам рассказали. Вообще по составу команд города Якутска основной костяк — это волейбольный клуб «Аурум» и сборная команды Министерства по чрезвычайным ситуациям. Николай Павлов приносит своей команде третье очко. И сам же идет на подачу. Да. У него хорошая силовая подача. Сейчас посмотрим, как он... Нет, он применил планирующую подачу, не стал рисковать. Сам отыграл в защите. Страхуют ребята, и атака будет через Егора Сокулова. Егор, да. Но обычно он не ошибается в таких ситуациях. Судя по первым игровым дням, сегодня Егор себя еще проявит. Со стороны команды Якутска Семен Слепцов, мастер спорта России по волейболу сидя. Хороший прием. И страшный по силе удар. Сергей Павлов пробивает двойной блок и приносит четвертое очко своей команде. На подачу выходит Василий Горбунов под номером 7. Уже опытный игрок. Да. Усложнил подачу. Николай Павлов забивает пятое очко со второй линии. Какой классный пас в исполнении Нюргуна Сипцева. Да. Вывел без блока своего нападающего со второй линии. Василий Горбунов продолжает подавать. На этот раз хороший прием. Скидка. Это Егор Глухарев. Едва ли семейная черта, да, Глухаревых. Боковым зрением, либо задним зрением почувствовал пустоту в шестой зоне, взял и скинул. Вот именно. Сергей Павлов сегодня будет В ударе секретным оружием с диагонали. и идет сам на подачу. Алекминский район вообще собрал команду мечту, собрал всех своих сильнейших ребят. И Корнилов Кирилл вот на кого стоит мощным ударом пробивает двойной блок и переносит команде города Якутска четвертое очко. Александр Петров не успел там пристроиться. Пошел на подачу. Эйс в исполнении Корнилова Кирилла. Кирилл у нас У него, да, очень хорошая подача в прыжке планирующая. И попадает в девятый метр, в пятую зону. родной сын Светланы Игоревны Муратовой, нашей прославленной волейболистки. Здесь Нюргун Сипцев не разобрались с Александром Петровым. Тем самым потеряли мяч. Счет сравнялся 6-6. 18 лет Кириллу Корнилову. Вот он перед вами. Счет равный. Хороший прием демонстрирует Николай Павлов. Несмотря на двойной блок, пробивает его и приносит своей команде седьмое очко.
Уже во второй раз, да, в начале партии проходит эта комбинация. Да. Но они с Пайп Миргуном, в исполнении Павлова. с Миргуном Сивцевым уже играют не первый год, поэтому чувствуют себя друг друга очень хорошо. Мяч остается в игре. Ошибка второй передачи. Ошибка. Да, в таких играх я думаю, что непростительно совершать такие ошибки, но это все-таки, я думаю, что волнение первое игровое сказывается. Очень много на кону результатов этого матча. Нападает Семен Слепцов. Николай Павлов Николай Павлов. через двойной блок находит пустоту в пятой зоне. Ну, сейчас он уже на передней линии. Да. Сейчас будет много атаковать. Он даже со второй линии Да, я думаю, много сейчас, сложностей да, предоставлял защитникам. сейчас Нюргун будет его нагружать по максимуму. И вот выводят Артамонова над чистой сеткой. Было очень умно со стороны Гаврила Хлопкова. Обратите внимание, либеро города Якутска, возвратившийся на большую площадку, Владимир Окороков сейчас пашет в защите за сборную Якутска. Опытный игрок, неоднократный призер и чемпион республики. Очень длинный и высокий прыжок у Кирилла Корнилова. Аут. К сожалению, Сергей Павлов не попадает в площадку. Ну, извиняется перед партнерами по команде. Ну, была хорошая брешь между антенной и блоком. Уже с первых минут, да, мы уже наблюдаем волейбол высокого качества. Да. И надеемся, что так будет на протяжении всего матча. Семен Слепцов ошибается. Редкая ошибка для него. У него обычно кисть очень сильная и редко попадает в аут. Две команды имеют хороший настрой. Это видно уже по подачам. Первая ошибка в подаче сборной команды Алекминского района ошибается Петров. Александр Петров. У него тоже хорошая силовая подача. Ну, один из самых высоких волейболистов на этом чемпионате. Да. Александр Петров. Николай Павлов сам принимает, сам нападает и приносит 11 очко своей команде. На подаче Нюргун Сивцев. 11-9. Нюргуна и Коли. Химия, да? Очень такое тонкое взаимопонимание. Да. Хорошая подача. Ну и хороший прием. От блока в аут. Очко за городом Якутском. 10-11. Да. Команда в большей степени атакуют. Скидывающих ситуаций очень мало. В большей степени через свои силовые удары приносят очко в пользу своей команды. Хороший прием демонстрирует сборная Алекминска. Вот Нюргун Сивцев. Невозможно угадать, куда полетит пас. Судьи не просмотрели. Второй судья говорит, что Сергей Павлов попал в антенну. Можно челлендж взять. Одной из Да. фишек наших чемпионатов последних 2 лет является Новшество. просмотр Впервые, да, повтора. челлендж применили мы на прошлом чемпионате республики первой лиги, которая Ну вот тут проводилась видим в Силанамцах. касание сетки. Большая помощь и подспорье для судей. Касание сетки со стороны Якутска тут как будто бы видно. Антенна, да? От блока в антенну определили судьи. Главный судья соревнований Борис Воротилин, судья всероссийской категории. Да, если игра идет в очко в очко, то самое главное, конечно, чтобы судьи применили правильное решение. Для этого челлендж, это, я думаю, что стопроцентный положительный результат. Николай Павлов.
В защите сыграл либера. Опять пайп. И Николай. опять связка Сивцев-Павлов. Да, Пока безукоризненно работает. безотказно. 13-10. Разрыв становится в 3 очка. Такая хорошая укороченная подача. Подача, да. Но ответ Корнилова хорош. Молодой перспективный игрок 2002 года, ростом 192. У нас в республике таких волейболистов, я думаю, что на пальцах можно сосчитать. Одной руки. Да. Атакует Сергей Павлов. А тут немножко Опыт. не Да, это, разобрались. конечно, молодость, но ничего. Я думаю, 18 то, что, лет простительно, да? да, я думаю, то, что в следующий раз Кирилл принесет очко, отыграет. Он сейчас как раз находится на первой линии. 14-11. Горбунов Горбунов Василий. подает. Защищается от удара Артамонова. И хотел быструю скидку сделать Егор Сукулов. Соколов Егор ошибся. 12-14. Обе команды демонстрируют грамотный волейбол. Практически нет своих собственных ошибок. Это было идеально. Александр Петров Взлет прямо разыграли над чистой сеткой. первым темпом. Каждый такой удар для волейболиста это очень Кураж, существенно да? поднимает дух, да, и команда может именно попасть в кураж. Без атаки. Оставляют мяч в игре. Вот, надо было И оставить и через атаку пойти, да? Поспешили тут ребята из Якутска. 16-12. Александр Петров приносит 16 очко своей команде. И тренер Петр Пестряков берет перерыв первой партии. У нас пока 4 мяча для таких равных команд. Это уже немало, да? Разница в мячей. Понимают важность каждого очка ребята. Алекминск пока идет без поражений. 4-я игра, у него 3 победы. Сергей Павлов на подаче. Хороший прием. Волна в исполнении Якутска. Егор Глухарев как на клавиатуре играет со своими нападающими. И Артамонов и Кешу выводит на чистую сетку. Не удалось повторить Да. Кириллу свою супер подачу. Задумка была хорошая. 17-13. Уложить мяч по линии. Но попал в антенну. Сукулов Егор на подаче. Слепцов. И тут недоразумение при приеме. И на приеме Помешали друг другу. теряет мяч. 18 очко приносит себе. 5 мячей уже надо как-то восстанавливать. Поинтереснее в атаке смотрится сейчас Алекминск. Да, более разнообразней. Да. И минимум ошибок, да? И в защите более подвижный. Аут. Артамонов по мячу не попадает, и в итоге мяч улетает в аут. 19 очко. Критическое практически отставание города Якутска. Вместо игрока номер 7 Замена На на замену площадку. вышел Владимир Сидоров. Владимир Сидоров под 10 номером. Тоже один из опытнейших игроков республики. Я думаю, что он сейчас должен сократить 6-очковый
разрыв между командами. У Владимира травма, поэтому он пока не может играть в полную силу. Но тем не менее, смотрим Алекминск в атаке. Хорошо защищается Якутск. Завязалась борьба. Длинный розыгрыш мы Блок. наблюдаем. Достанет третий. Сейчас должны организовать хорошую очковую атаку. И блоком Гаврила Хлопков. Закрывают первый темп Петрова Александра. Просчитали момент. Да, надо было, конечно, наверное, загрузить Николая Павлова. Он был уже заряжен к этому удару. Хорошая подача. А Хлопков Да, в блоке неудержим. Александр Петров ослаблял нападающий удар, чтобы от блока либеро мог достать этот мяч, но либеро не был к этому мячу готов. И вдруг в такой момент ошибка на подаче. Когда заходишь в замены, конечно, сложнее сразу влиться в темп. Возвращается на площадку Василий Горбунов. И подача Петрова аккурат в пустую шестую зону. Конечно, это мячи, я так думаю, что Владимир должен был На правах либера, да? Да, взять. Вот. Без атаки снова Якутск. И сейчас ответ Алекминска первым темпом. Василий Горбунов приносит своей команде 22 очко. Перерывов у Якутска больше нет. Да, Можно только заменами. 7 очей — это уже критичный разрыв. И снова нет доводки. И сейчас будет подготовленная атака Алекминска. Первый темп Алекминска приносит 23 очко. Прошу прощения, еще есть перерыв города Якутска. Сейчас послушаем наставление тренера. Терять нечего же. Все. Не надо. Ну, действительно, терять нечего ребятам. Надо уже разыгрываться уже с расчетом на вторую партию, да? Второй судья показал то, что сборная города исчерпала свои тайм-ауты. На подаче Александр Петров. Семен Слепцов. Слепцов сегодня сам на себя не похож. Уже несколько аутов было. 24-15. Петров своими подачами совсем уже последнюю надежду выбивает. И по итогам первой партии Алекминск пока впереди 1-0. Вот они на ваших экранах. Задача минимум выполнена. Старт удачный дан. Нургун Сивцев, вот он, джокер команды, не дождавшись приглашения со своих районов, очень удачно вписался по приглашению команды спорткомитета Алекминского района в сборную города Алекминского ГУСа. Сейчас, да, у нас в республике, конечно, связующих, хороших, опытных игроков очень мало. И каждый связующий на вес золота. Тем более такие высококлассные, да? Чтобы вы сами видели в первой партии, какие были атаки острые, быстрые и, главное, неожиданные, да, разнообразные. Да, 50% игры проходит через связующего. Связующий должен чувствовать каждого игрока, высоту подачи, высоту передачи мяча, скорость передачи мяча, видеть, чувствовать, куда может мяч полететь после приема. То есть
Этими качествами должен обладать связующий. Уважаемые зрители, напоминаем, идет встреча в рамках чемпионата республики среди команд первой лиги. Мужские команды 6 сборных в круговой системе ведут игры. Сейчас встречаются команды города Якутска и города Алекминска. Если Алекминск в этой встрече победит, они займут первое место, да, уже. А в случае победы города Якутска, там уже достоинства медалей будут высчитываться более сложными путями. У Якутска пока 6 очков, у Алекминска 9 очков. И вот эта встреча как раз и будет определяющей в общем раскладе турнирной таблицы. Также с одним поражением идет сборная команды Намского района. Они проиграли только Алекминску как раз. И Ленский район также имеет 2 победы, 2 поражения. Сегодня утром они 3-0 выиграли у команды Амги. До этой встречи мы смотрели также за игру Намский-Чурапчинский, где Намский был сильнее 3-1. Продолжается вторая партия встречи между командами сборных Алекминского района и города Якутска. Пока 1-0 впереди Алекминск. Смотрим. Первое очко выигрывает во второй партии команда города Алекминского района. На подаче Александр Петров, 9 номер. Подача Александра Петрова завершена была первая партия. Очень много очков он принес своими подачами. Тут за счет эффекта неожиданности выигрывает команда Якутска свое первое очко. 1-1. Смотрим, наблюдаем, наслаждаемся. На подаче Кирилл Корнилов. Забегание немножко не удалось. По высоте, да? Нюргун Сивцев ошибается при второй передаче. Фиксирует первый судья. Даже так. Да. Николай Павлов. Недосягаем для блока. Через низкого блокирующего атакует. И прямо по линии. Да, над Глухаревым. Сивцев Нюргун на подаче. Усложнил. Как следствие хорошей подачи, да? Да. Вот эта скидочка результативная получилась. И счет у нас 3-2. И как будто бы перемотанный кадр предыдущего розыгрыша. Тут хоть как-то попытались реагировать ребята Якутска. Второй прием срывается, да, у команды сборной города Якутска. Семен Слепцов хорошо принимает, но опять же Егор Глухарев со своими нападающими не нашел в этой ситуации общего языка. И пятое очко присуждается команде Алекминского района. Игроки сборной. Послушаем сейчас команды. Уже не было же, это куда мне? Боевой клич с обеих команд брошен. Сейчас посмотрим, в чью пользу уже был взят данный тайм-аут. Игроки Алекминского района очень чувствуют себя уверенно на площадке. Большой мотиватор — это на кону звание чемпиона республики.
Алёкминск в детском и молодежном возрасте занимал, да, всегда лидирующие позиции на чемпионатах республики, а вот взрослого чемпионства у них не было еще. Можно сказать, что чемпионство на носу. Не справляется с приемом Сидоров Владимир и при нападении вколачивает мяч в сетку. 7-2 уже с самого начала партии. Разрыв 5 очков. Нургун Сивцев, шестикратный чемпион Республики Саха-Якутия. Егор Глухарев, Пока такой момент идет. Разлад. не надеясь на своих нападающих, ударил, но попал в аут. Ну как классная команда Якутск должна пережить эти эпизоды. Было ли касание блока, сейчас спорят. Линия аут terus. Определяют очков в пользу Алёкминска. Город Якутск просит челлендж. Команды города Якутска. Сколько раз команда может запросить челлендж в партии? 2 раза, да? Вот он, этот момент. Аут. Ну, аут-аут, а так тут запрашивают касание блока. Сейчас коллегия судей все определит. Игроки в ожидании. Мы с вами тоже. Вот камера, которая над сеткой сейчас должна показать. Вот он, блок выпрыгивает. И опять неоднозначная ситуация. Да, как бы вроде бы задел мяч. Ну, я думаю, то, что судьи примут правильное решение. И дают спорный мяч, что, да, действительно является, возможно, самым корректным решением данной ситуации. Таким образом, на подаче Алёкминск очко будет переигрываться. Счет по-прежнему 8-2. Корнилов Кирилл попадает в трос. Молодого Корнилова заменяют. Выходит Иннокентий Артамонов. Он должен усилить защиту как минимум. И вот как раз замена, возможно, помешала, да, ритму Нургуна Сивцева при подаче. 3-9 в начале партии. Это не столь устрашающе, как в концовке. Хороший прием. И Николай Павлов. Да, Николай Павлов разбирается с одним блоком и вколачивает мяч до пола. И пошел сам подавать. На подаче Николай Павлов, капитан команды. Справляется с подачей
приемом сборная города Якутска, но в нападении посылают мяч в аут. Пока за счет качества нападения проигрывает Якутск. Да, Нападающие часто ошибаются. Если ребята подтянутся в этом компоненте, то все должно выровняться. Ну вот как тут? да, Что и тут делаешь, Сергей Павлов? связующий сборная Люблинского района играет очень разнообразно. Видит, где стоит блок, и поэтому выводит своих нападающих на один блок. Первый темп не прошел. И вот скидочка от Сукулова Егора. И 13 очко завоевывает сборная Лекминского района. Да, не такой счет. Нергунцевцев Ожидали. да, старается играть в второй-четвертой зоне, разрывая блок. Тем самым И вот контррешение Егора Глухарева. Горбунов Василий не увидел своего нападающего, пропустил. А Стрельцов Семен при чистой сетке, я думаю, что он не прощает ошибок соперника. То, чего нельзя было делать категорически. Рисковал Гаврил. Аут. Василий Горбунов на подаче. Вот сегодня все получается у Алёкминска. Даже такие подачи проходят. Да. Коллективное сознание, да, что называется, определяет успех. И не тот счет, еще раз повторяю, который мы и вы, зрители, ожидали от этой встречи. Будем надеяться на настройку города Якутска. Гош, блин, ты такой. Попадя його плавно. Башу. Та не сильно. Да, отрыв уже составляет 11 очей. Заменяет связку Александр Черкашин. Впервые сегодня появляется на поле вместо Егора Глухарева. Посмотрим, может быть, с ними удастся построить атаку. На подаче Василий Горбунов, номер 7. Доводка есть. Павлов Сергей. Рост Сергея 187 сантиметров. Тоже не маленький молодой человек. Но видно, да, что центральные блокирующие уступают пока. Да. Первая линия сборной Алёкминского района смотрится лучше. И в нападении, и в блоке. Да. Но тут выигрывают На этот второй раз, этаж. да, Александр Петров, несмотря на свой рост, Не довел. оказался в этой ситуации ниже. Но ничего, еще 12-очковая разница. Александр Черкашин. Егор Сукулов. Сукулов Вот это его игра. сам принял и сам совершил нападающий удар
по первой зоне прямо в девятую, практически в девятую линию. Тем самым принес 18 очко. Страховка есть. Все равно выносят мяч. И Семен Слепцов Не прощает ошибок. 6-18. Второй блок не успевает пристраиваться. Семен Слепцов приносит своей команде 6-е очко. И сам пошел подавать. У него тоже хорошая планирующая подача. Усложнил. Да. Тут слишком много думали. Первая ошибка, Ребята. вторая ошибка. Ну, конечно, Сергей Павлов должен был эту ошибку исправить, но попал в сетку. На этот раз просчитали блокирующие города Якутска. Не стали прыгать первым темпом. И Алексеев дождался Второе. блоком очко. Александр Петров приносит 9-е очко 19-е. и 19-е очко своей команде. Сукулов Егор на подаче. Аут. Аут. Тут принимающие почувствовали, что мяч улетает. Во и второй партии игроки сборной Люкнинского района стали больше ошибаться на подаче. счет позволяет, может быть, немножко расслабленно играет. Еще раз аут. На этот раз в атаке. Да. Ну, я думаю, то сейчас пас, наверное, последует в четвертую зону, чтобы Николай Павлов отыграл своей команде 20 очко. Вот так и есть. Блок смягчает, отыгрывает. И опять пас в четвертую зону, но... Немножко улетел пас. Немножко улетел. Нергун затылком не доглядел. Отрыв сократился до 8 очков. Много или мало. Мы сейчас узнаем. Давай около просто Возвращаются игроки на площадку. Идет вторая партия встречи между командами Якутска и Алекминского района. Чемпионат Республики Саха-Якутия среди команд первой лиги. 4-й круг. Павлов Николай 20-е очко приносит своей команде мощнейшим ударом. Александр Петров подает. Какие-то... Немножко не хватило Александру Петрову, чтобы перевести мяч на зону, на сторону противника. Летающие парни. 12-20. Интересно наблюдать за игрой в защите. Иннокентий Артамонов на подаче. Идеальная доводка. Подстраховывают игроки своего нападающего. А тут уже блок шустрее, да? Василий Горбунов не успел подстраховать Николая Павлова. И 13-е очко завоевывает команда города Якутска. Хороший прием. Но нет хорошего нападающего удара. Подстраховал Владимир Окороков своих нападающих.
Но это Да. привело к очередному очку Алекминского района. 21-13. Непростительные ошибки совершают игроки сборной команды города Якутска. Как я уже говорил, больше ошибок стало при подаче у игроков Алекминского района. Может, потому что больше рискуют при таком счете? Хотят эйсы сразу подавать. Аут. Сергей Павлов заворачивал с 4-й зоны по 4-й. Слишком острый угол взял, да? И по длине не попал. в аут. Но сейчас хочется отметить во второй партии хороший грамотный блок игроков в сборной города Якутска. Ну, когда Охлопков на передней линии, блок всегда сильнее города Якутска. Но У него несмотря, есть чувство вот центрального блокирующего несмотря на это, Василий Горбунов за счет силы удара, да? приносит 22 очко своей команде. И снова подача, Да. как вы И говорили. опять же, как бы начали, что тревожно, начали ошибаться при подаче опытные игроки Алекминского района. 16-22. Хороший прием. Василий Горбунов. Ошибку своих товарищей исправляет мощным ударом в третьей зоне. Изрядно подняв командный дух, да? Тем самым приблизив победу во второй партии. Александр Алексеев. 96-го года рождения, 188 сантиметров рост. Одиночный блок против Николая Павлова, да еще со второй линии атаковал Коля. Дает Нюргуну реабилитироваться, но снова блок подхватывает. И идет атака Якутска. Страховка хорошо сейчас среагировала. Обе команды грамотно ставят блок. Страховать. И в защите устал, видать. Возможно, даже сказывается нехватка тренировочного процесса, да? Да, может не секрет, что мы все знаем, какая проблема стояла перед чемпионатом. Сергей Павлов. Не хватало залов, площадок для тренировок. И победное очко в исполнении команды Алекминского района. 25-17. Сумбурно заканчивают вторую партию сборная команда города Якутска. Тем самым 25-е очко выигрывает Алекминск. 2-0 по партиям. Алекминский район впереди в этой встрече. Чемпионат Республики Саха-Якутия по волейболу среди мужчин. Первая лига. Всего 6 команд, 6 сильнейших сборных. В прошлом году 2 команды Нерюнгринского района и Усть-Алданского района спустились лигой ниже во вторую лигу. Да, они начнут игры со следующей недели. Да. Сейчас 6 команд всего в первой лиге, то есть первые 2 команды, которые займут первые места во второй лиге, они, соответственно, на следующий год отберутся в первую лигу. Да. Я хочу отметить, что в прошлом году сборная Алекминского района заняла 5-е место, выиграв сборную команду Чарапчи. Поэтому в этом году ребята из Алекминского района очень хорошо настроились, собрались, тренировались. Это показало первые 2 партии в этой игре. Ну и конечно, не то, что 2 партии, и все предыдущие игры. Они идут без поражения, да, еще раз напоминаем. Особенно игра с ребятами из Знамского района.
Выигрыш третьей и четвертой партии со счетом 26-24. Как раз настрой и класс команды выявляется на таких завершающих Да. очках, да? Если 2 раза выиграли концовку, значит они сильнее. Перед вами команда города Якутска. Сейчас они должны переломить ход игры, либо довольствоваться 0-3, да? Это никак не в интересах столичной команды. В прошлом году на чемпионате сборная Ленского района, выигрывая со счетом 2-0 в партиях, уступила команде Намского района 2-3. Это тоже. Поэтому счет сегодняшней партии, я думаю, что 2-0 пока Еще ни о чем не да, говорит, ни о чем да? не говорит. Якутск, к слову, в прошлом году занял 3-е место. И хотелось бы, наверное, Улучшить да, результат как-то свой. Да. прибавить. В обоих командах играют опытные игроки, которые прошли огонь и воды, медные трубы, играя за свои районы, за свои команды в чемпионате города Якутска. То есть они постоянно тренируются. Ну, исключение разве что только этот год, да? Пока Да. лиги города Якутска еще не начались. Не было турниров привычных на призы энтузиастов. Сейчас вот сразу с корабля на бал, что называется, чемпионат Республики Саха-Якутия. Буквально чуть-чуть остается для сборной команды Алёкминского района. 1 шаг. Практически один шаг, да, можно сказать. Из любой ситуации Алёкминск остается с атакой. И опять недопонимание связующего с нападающим. Да, в таких играх, я думаю, недопониманий не должно быть. Потому что игра очень принципиальная. Каждое очко идет на вес золотом. И опять же связующий перебрасывает, чересчур перебрасывает, что нападающий перелетел мяч. Нюргун Сивцев на подаче. Динамично подает. 2-0. Да, и опять усложняет прием. Средняя линия. Заступ, да? Да. Фиксирует судья. Да. Вот, все видно. Все зафиксировано. Первое очко Якутска. Хороший прием Есть. у Егора. Но тут Николай Павлов неудержим просто. Извините, распишитесь, да? Сегодня Да, сегодня Николай в ударе. Но он в ударе всегда. Выходит на площадку бороться и побеждать. Это очень хорошее положительное качество для любого спортсмена. только вот такие нестандартные решения сейчас могут сбить набравшую темп команду Да. Алёкминска. Согласен. И интеллектуальная составляющая должна быть в игре города Якутска. Посмотрим, что будет. Сергей Павлов без разбега атаковал. Не успел отойти. Да, у нас вот у некоторых нападающих не хватает скорости вернуться, принять исходную позицию, чтобы разбежаться хорошо и выпрыгнуть. Стоя с места при таких высоких блокирующих, невозможно организовать хороший нападающий удар. Судья фиксирует заступ, да, переход средней линии, и мяч переходит Ну, обидно. Хорошая была скидка от Артамонова. Алёкминским. Вот. Почти даже двумя ногами вышел. Василий Горбунов на подаче. Мы помним, как он хорошо подавал во второй партии. И опять же демонстрирует. Мяч летел в 9-й метр 5-й зоны.
Ну, это как бы для принимающих мертвая зона. Два игрока подумали друг на друга. Владимир Окорков справляется с приемом. Вот такая атака. Среднестатистическая атака Алекминского района, да? Пайп Николай Павлов. Берут челлендж. По поводу чего? Говорят, то, что Николай Павлов при нападении со второй линии заступил. Сейчас посмотрим. Давайте пока расскажем, как шли по ходу чемпионата команды. Алекминск, повторяем, пока без поражения. 3 игры, 3 победы. И все игры со счетом 3-1. Алекминские ребята выиграли у амгинцев, у Намского района и у команды Ленского района. Что касается команды города Якутска, они пока имеют 2 поражения. Ой, извиняюсь, 1 поражение от команды Намского района. В 5-й партии уступили встречу и также выиграли у чурапчинцев 3-2 и команды Ленского района 3-0. Челлендж показал, да, что заступа у Николая Павлова не было. И 6-е очко завоевывает сборная Алекминского района. Опять-таки двукратное превосходство уже. Продолжает подавать Василий Горбунов. Туда же посылает мяч свой. Неудобная передача. Вот такими скидками Алекминск не выиграть. Очень красивый момент. Да, Ребята боролись до конца. И опять Николай Павлов приносит очко своей команде, нападая со второй линии. К этому удару защита города Якутска не была готова. Василий Горбунов четвертую подачу подряд подает и опять же усложняет. Мяч в игре. Но тут неожиданно Петров одиночным блоком закрывает атаку города Якутска. Чехлит, как зачехлил. Перерыв берет Петр Пестряков, главный тренер города Якутска. Уже не так, как на предыдущих партиях настрой, но посмотрим. Возможно, успокоение и принесет как раз результаты. На подаче Алекминск при счете 8-3 подает Василий Горбунов, тоже представитель волейбольной династии. И как раз таки тайм-аут ему помешал, да, получается? Да. 4-8. Приятно наблюдать за развитием организации турнира. Девочки, подающие мячи. Сильнейший удар Сергея Павлова блокируют игроки сборной города Якутска. Зачехлили. И 5-е очко завоевывает город Якутск. Хороший прием. Заработал блок в полную силу. Александр Черкашин. Да, одиночным блоком закрывает Сукулова Егора и просит к своей команде 6-е очко.
И опять Николай Павлов со второй линии пробивает защиту. Пора уже как-то привыкнуть Да. к этим внезапным атакам со Три- второй линии. Третьей партии, что он все равно является основным нападающим. Конечно, надо его всегда ждать, его удары. Аут показывает судья. Удар был, конечно, хороший. Обвод блока по линии, но мяч попал в аут. Последний. Хорошо подстраховались. И снова. Да. Защита города Якутска не справляется уже четвертым ударом со второй линии Николая Павлова. Подряд, да? Да, подряд. Ну, Даже такой низкий пас вытаскивает Олег Минск и превращает очко в свою пользу. очко, да. Они сегодня у нас делают, что хотят, все задумки получаются. Петров Александр блокирует сброс связующего. Замена в команде города Якутска. Заходит на площадку Виталий Голоков. Виталия Голокова мы знаем как рекордсмена, спортсмена по видам спорта службы спасателей, боец пожарной части. Посмотрим его скорость и точность. Аут. Сергей Павлов попадает в аут. Диагональный Алекминского района. Пока процент брака довольно большой у Сергея. Обычно он редко ошибается. Иннокентий Артамонов. Да, перебрасывал хотел перебросить через блок, но все равно попал в аут. 7-13. Я полагаю, что он не ждал передачи в свою сторону. Не был готов. А Нюргун дает, пока они не исправятся, да? Что-то случилось. Посовещались судьи. Мяч передали сборной Алекминского района. На подаче Егор Сукулов. 14-7. Семен Слепцов грамотно скидывает в пустую зону. Тем самым приносит 8-е очко. Сейчас у сборной города Якутска сильная первая линия. Все нападающие. Посмотрим, насколько Мы должны Владимир воспользоваться Окороков ситуацией. футбольным приемом спасает мяч. Но Николай Павлов Прыжок в 2 метра, да? в этом розыгрыше ставит точку и говорит: распишитесь, извините, да? Хороший нападающий удар продемонстрировал Николай Павлов. Петров Александр подает. И опять же не могут хорошо принять игроки города Якутска. Ошибаются. И уже 8-очковый разрыв в третьей партии.
настолько сложные подачи, что в большинстве случаев Якутск остается без должной атаки. Да. Но вот сейчас было хорошо. Хотя Ну, аут, да? при одном блоке, да, ошибается Сидоров. Сидоров Владимир, направляя мяч в аут. Петров Александр методично подает. Хотел сыграть от Да. блока, но не успел отойти Семен Слепцов. Блок закрывает нападающий удар И, наконец-то, Семена Слепцова. наконец-то сейчас зайдет Кирилл Корнилов. Аут. Он уже разминается, чтобы заменить, видимо, Слепцова. Да. Голоков на подаче. Соколов принимает. Либера ловит. И Хлопков сегодня король блока. Десятое очко выигрывает сборная города Якутска. Может быть, сейчас как раз тот момент настал. Смотрим. Не хотелось бы такой качественный волейбол завершить 3 партиями. Да, сегодня Николай Павлов в ударе. 6 очей отделяет от выигрыша в 3-й партии игроков сборной Алекминского района. Я думаю, что они данный шанс не упустят. Еще раз от блока будут разыгран. Пытаются уводить от блока. Сидоров Владимир посылает мяч в аут. 20-10. На подачу выходит Нюргун Сивцев. Еще его как надо пройти Якутску. Да. Мяч не доводится во вторую зону для нападающего. Вот шанс завершить атакой. Но закрывает Павлов Николай. Сегодня у Николая Павлова получается все. И хороший, сильный нападающий удар, и блок 1 в 1 с нападающим. Сейчас идет замена, о которой мы говорили. Слепцова заменили на Корнилова. Нюргун Сивцев продолжает подавать. Всего 4 мяча. Да. Которые Нюргун легко превращает в 3. Сегодня в приеме очень много мячей потеряли игроки Якутска. Нюргуна Сивцева, как я уже говорил, очень хорошая планирующая подача. На нас видно, вот для принимающих игроков видно, как этот мяч прямо маневрирует. Но в момент приема как раз меняет траекторию, да? Да. Ну, мы знаем, Нюргун один из тех немногих игроков, кто беспрерывно тренируется во время бессоревновательного сезона. Он всегда качает свою общую физическую подготовку. И как результат мы видим сегодня в составе Алекминского района Нюргун Сивцев один из самых заметных игроков. 12-22. Якутск на подаче. Сидоров Владимир проносит своей команде 13-е очко. Вот сейчас уже зряче надо играть Якутску за каждое очко, чтобы был результат. Корнилов Кирилл, усложнив свою подачу, принес команде города Якутска 3-е очко. 4-е очко завоевывает сборная города Якутска. Это, конечно, благодаря подаче Корнилова Кирилла, да, Кирилла. и на него как раз берут тайм-аут сейчас ребята Алекминска.
Вот, Николай Павлов подтвердил мои слова, говорит, необходимо довести мяч до связующего. И слишком много думать не надо, да? Принимаешь, Усложнять. да. Уже- Самое главное принять сложную подачу, а потом уже связующий будет делать свое дело. Вот И- тут не смогли защитить подачу ребята из Якутска. 15-22. Да, Но очко дают Якутску, да? Там да, ошибка. да. Ошибка при второй передаче. Показывает судья. 15-22. Это уже лучше. Смотрим атаку Алекминска. Вот, И сразу Николай Павлов. справились с приемом. Связующий довел до 23-15. хорошую передачу до Николая Павлова. А Николай Павлов забивает 23-й мяч. Да, здесь чисто недопонимание. 24-15. Я Уже на матч будет сейчас подавать капитан команды Алекминского района, Осталось главный тренер Николай Павлов. одно очко выиграть команде сборной Алекминского района. Все, И с таким счетом, в такой ситуации да. одерживают победу заряженные, настроенные члены команды Алекминского района. Поздравляем их с очередной Поздравляю победой. команду. Ребята очень рады. Алекминского района. Задача максимум у них выполнена. 4 игры, 4 победы. Да. Осталась последняя игра с командой Чурапчинского района. Чурапчинского района. Мы думаем, то, что сборная Алекминского района справится с данной игрой. И таким образом сейчас уже Алекминский район претендует на золото чемпионата Республики Саха-Якутия. А за второе место будут бороться оставшиеся претенденты Намский улус, город Якутск и Ленский район, да? Да. Следите, пожалуйста, за ходом чемпионата Республики Саха-Якутия. Первая лига, 6 команд. Завтра завершающий тур, который 2 игры из них обязательно наша компания вам покажет. Сегодня матч комментировали Татьяна Иванова, Янис Ефимов. Спасибо вам за то, что были с нами. До новых Поздравляем команду встреч. встреч. Алекминска. Самый большой магазин обуви и аксессуаров Кари Гипер в Якутске в ТЦ Урасан Молл. Скидки с 4 по 8 марта до 70%. Спешите в Кари Гипер.